Так, всем привет. Снимаю видео о том, как справиться с гудением в рулевом механизме, ну, в ГУРе. В общем, у меня было такое, что я заменил все шланги, поменял. Все тут поменял. Вот у меня бачок. Вот. Вот у меня вот этот шланг подачи, вот он идет. Вот с хомутом вот этим свежим. Здесь все прокладки, сальники, все поменял. Вот. И все равно гудит, и не пойму, в чем дело. В общем, была ситуация такая. Завожу, езжу, гудит все. Кабину поднимаю, все нормально. Ничего нигде не течет, не сечет. Все нормально. Пока не дошло дело до того, что у меня обратка потекла. Вот здесь, вот в этом месте, вот я здесь все переделал сейчас. И когда завел, чтобы посмотреть, что обратка, чтобы не текла. Смотрю, ситуация такая. У меня была такая ситуация, на Скании была. Вот, но я что-то про нее забыл. А тут вот как-то получилось так, что пришлось вспомнить. В общем, завожу и смотрю, вот этот шланг подачи, который я поставил, новый, да, вот этот вот. Он сплющился, как получается, как в вакуум его забрало просто оттуда. И он сплюснулся вот так вот, просто в плюху. Глушишь, он обратно надувается. И за счет этого не видно, непонятно, когда, вот где, что почем. В общем, что я сделал? Я вытащил этот шланг, нашел какую-то мебельную пружину старого дивана или что-то. Не знаю, откуда старая дома валялась. Я вот как-то вкинул ее в машину. Думаю, пусть лежит. Сейчас покажу, где она. Вот она вторая есть, я на зеркало зацепил, чтобы не трясло. Вот такую пружину. Взял, засунул ее туда в шланг и поставил все на место. И все стало работать нормально. Не гудить, не трещить, ничего. Вот. Кому помогло, пригодилось, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Всем пока.